Канализация проходит по потолку, и сегодня случилась неприятная ситуация. Над нами 10 этажей. Видимо, кто-то что-то кинул в канализацию тяжелое, и труба лопнула. Меня к таким работам жизнь не готовила, поэтому вызвали настоящего сантехника. Удивляет стойкость этих людей, ведь работать в таких грязных условиях морально очень сложно. Конечно же, мы отключили воду и предупредили всех соседей, чтобы не сливали ничего в унитаз. По итогу работа была сделана, но подарок нам все-таки прилетел.